7 комнат, 0 опыта ремонта и одна мечта – создать уютное творческое пространство. Это мой вызов самой себе. Сейчас это квартира в старинном особняке, в котором не было ремонта с момента формирования коммуналок. Старые обои, прогнившие полы, потекшие стены, забытые детали прошлого. Но я в этом вижу не хаос, а потенциал для творчества и новой жизни. Следите за процессом реставрации и пишите, если хотите присоединиться. Вместе мы создадим нечто уникальное и вдохновляющее.